тебя на альбоме и разукрашу его словно мечту. Как будто заново с тобой знакомлюсь. Все это красками я пишу. На фоне я добавлю небо, такое чистое, без облаков. И время года выбираю лето. Все будет лучше наших с тобой снов. Там будет дом, какой захочешь, где мы вдвоем, мы без людей. Я буду рядом с тобой днем и ночью. Вокруг тебя становится светлей. Длиною в жизнь будет моя картина. Чего нам не хватает, я допишу. Не описать, насколько ты красива. И это счастье я не сотру.